Собаке хватает опор, потом начинает паловаться с ним. Опор, дай. Хорошо, хорошо. Мы ее снова хвалим и учим сразу занимать позицию. Это тоже будет важно, когда на соревнованиях будет. Рядом. Вот после выполнения каждой команды рядом сидеть, сидеть, бояр, сидеть. Это, это, это отрабатывать надо будет месяцами, месяцами, месяцами. Теперь мы что делаем дальше? Он у нас под контролем. Мы дальше ему бросаем. И учит сидеть. Учим по команде. По команде сидеть. Бояр, опорт. Опорт. Вот, мы, мы еще. Вот, молодец, опорт. Хорошо, сидеть, бояр. Сидеть. Сидеть. С дубляжом, дублируем. Когда хорошо выполняет, подхваливаем его. Подхваливаем. Вот. Хорошо, опорт. Опорт. Дай. Молодец. Молодец, хорошо. Рядом. Вот обязательно рядом. Он должен потом эту команду более сидеть. Вот. Теперь мы, нам веревка позволяет, бросим дальше. Стоп. В аэропорт. Апорт. Он, он это должен делать активно, быстро. Ну, он будет это делать. Главное, что он уже начал это делать. Хорошо, сидеть, Боя. Сидеть. Молодец, дай, хорошо. Все, вот его... <laughs> для его возраста, его больше пока напрягать не надо. Главное обозначить вот эти все команды и как они выполняются. И вот в таком режиме не э, насилие, а вот вот так вот. Сидеть, посадил. Вот стоп, стоп. Не, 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 не надо грубо. Стоп, стоп, команда. Стоп, поставил его. Все, стоп, стоп, стоп. Стоп, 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 стоп. И когда он будет ее более чуще выполнять, потом уже выставлять его. Это потом для выставок надо будет. Стоп, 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 стоп. А, а что он дрожит вот сейчас? Боится ну, или ну чего? Это не, это не он тут, это, это все собаки. Это такой у них. Но сейчас у них... Он, кстати, для понтера, есть понтера их колбасит так вот, у меня басю колбасит. Это не, не есть хорошо, это такая нервная система в собаке. Стоп, бояр, стоп. Бояр, стоп. Опа, его надо пресечь. Все, выказать свои отношения, что я недоволен, что он это сделал. Стоп. Ну не наказывать. Стоп. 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 Хорошо, все, ко мне. Все, мы немножко перемудрили, мы немножко его пере, пере... как бы слишком много и большие паузы для его возраста. Для его возраста это еще как бы у него нервная система щенячья, она еще не не в состоянии такие паузы и такие сложные. Это, это для собаки очень сложные, так сказать, моменты, вот эти паузы. А потом паузы удлиняются, удлиняются и это важно то, тоже, когда на вышку залезаешь, она должна часами под, под вышкой лежать. Но это уже для собак, для собак, которые более зреловаты. Что значит под, на вышке? А ну вот, <с> Есть же люди собак берут везде, на вышку приезжает на, на козла. <с> И он полез на вышку, Кома... собаку команды дал, и собака лежит. Он может там час сидеть, два-три, козла И бахпадут. что, с поинтером на, на, ну, э, на козлика? Не принято, но я когда-то говорил, что в принципе можно любую собаку научить и отрабатывать кровяной след. Uh -huh. вот. И вот э, многие до сих пор считают, что поинтеру апорт это не обязательно. А я считаю, что обязательно. Ну, я тоже так думаю, да. что надо его а, приучить. Собака должна все уметь, вот Хорошо, молодец, мы его похвалим и отпустим, отпустим. И э, если создается какая-то конфликтная ситуация с собакой, вот. вот а ему... что он побежал а вот туда, вот, ему... на место свое? Ну, он как бы ему ну, не совсем, э, ему как бы еще не, не очень комфортно. Как бы не каждая собака, но тем не менее у него нету зажатости. Но он как бы показывает, что ему не очень это нравится то, что, чем мы занимаемся. Да. Но вот как, какой, какой ребенок скажет, ну это мало кто любит в школу. А в основном в школу, ну, в школу вроде как это. <с так <с и он. А со временем, когда ему ну, этот процесс втянется, опорта не будет, пуля он будет делать. А потом опорты я уже со временем делаю вот через забор. Бросаю собаки. Сначала... Такой бордюрчик, потом выше, выше, а потом бросаем на хлоп, припрыгнула, схватила, хлоп. Хоть когда я их выпускаю утром, они знают, что я очень недоволен, когда они туда залезают. Ну, вот, вот, все. Вот, и теперь обязательно вот в такой ситуации, Бояр, с собачкой поиграться надо. Хорошо, молодец, похвали. Молодец, свободы, молодец, Бояр, молодец. Подбодрить молодец. его немножко. Чтобы сам процесс... Молодец. Да, да. Чтобы как бы вот, когда ребенка воспитываешь, где-то напряг, поругался. Потом надо помириться с этим. Ну, человек же более, ну -да. так сказать, опытный. Он должен понимать, что надо снять вот это Так и с собакой. Ну да. Напряглись, вот я ему раз напряглись отношения. Заставил, вынудил. Я главный, ты подчиняйся. Я вожак, сай, ты подчиняйся. А потом... Вроде бы как э, э, отношения э, да, э, да, стабили, да. то есть укрепляются. такие отношения. Надо, быть вот в таком в плане очень таким, ну вроде бы как справедливым. Помириться с собакой надо. Вот. она по понесла свое наказание, пускай морально, но она понесла все. А теперь все, она. Она должна осознать, она должна ее составить выполнить команду, а потом уже, когда закончилось все, вот это как бы сгладить вот эти все У -у -у. неровности. Бояк, ко мне, хорошо, мое, молодец, сидит. Молодец. Вот я их, когда выпускаю, их тут много, вот я им дам команду сидеть, а потом по кличке. Бояк, извини, я там На, тебе нельзя скукать по кличкам, бояр вот они пытаются, но ну, именно ему так, так определяются клички, у кого какая кличка а потом буду, буду давать, давать со временем, с кем буду работать сидеть, они сидят, по кличкам буду подзывать их к себе и так постепенно, постепенно вырабатывать понимание и заставлять собак думать, это очень важный момент так, ну все. Сергей, вот. а куда он ходит в туалет, вот мне интересно здесь во дворе? Есть, во дворе? Да. А есть определенное место, да, куда нет, вы его я, приучаете? Да, так собак... Как правило, не каждая, каждая собака выбирает свое себе место. Ну, а как его приучить? Вот, допустим, у меня во дворе, если будет, я сейчас, если... Ну, держать его, наверное, на поводке, пока доведешь туда, и так вот постоянно, пока он не привыкнет, наверное, да? Ну, можно, да. Я думаю, что можно приучить, это, это так мне вот, кажется. в определенном месте. Да. Ладно, сейчас мы возьмем еще, чтобы собаки. Одну? Две? Я оденусь пока, Сергей.